добрый день. Вот сегодня 24 понедельник августа, 26 год. Вода сегодня мутная, сегодня ветерок. Вот песчаный пляж. Купаться не хочется. Я обычно здесь не купаюсь никогда. Все, ветра начались. Погода уже не та. Тепло, конечно, и вода теплая. Но ветра уже, да, волну поднимает, уже купаться не так удобно. Вода мутна. Пионерский проспект вдали. Сегодня я, наверное, купаться не буду. Ну ладненько. Центральный пляж. Так, вот мы быстро олень. Столовая, говорят, неплохая, большая столовая. Ну, цены такие средненькие. В аквапарке что творится? Там свои аттракционы с пеной, с музыкой. О. Чистенько, хорошо в Анапе, чистенько. С бензином проблемы, они как бы немножко прекратились, все расслабились, а потом хлопа и вообще не стало. Ну, есть он, но очереди большие. Я вот сейчас на этом мустанге своем. О! Шоу Пина. Да. Где-то война идет, а где-то народ гуляет. Да. Я здесь был, когда было открытие еще, это 2000, по-моему, 2000 или 2001 год, точно не помню. Скорее всего, 2001 год, да? Какие
аттракционы тут. Во. Только никто что-то здесь не купается. В аквапарке вон все тусуются. И у тира никого нет, тишина. Все купаются. Так же, ну, жарко насильно. Вот так. Привет. Всем здоровья, всего самого-самого хорошего. Мирного неба обязательно. Обязательно мирного неба всем. Да, вон шоу какое. Очуметь. Всего хорошего. Здоровья.